Здравствуйте, меня зовут Павел. Я рад приветствовать вас в мире современных паровых каминов Stream Fireplace. Если вы мечтаете о живом пламени в интерьере, без дыма, запаха и опасности, вы пришли по адресу. Наши камины – это не просто декор, это безопасный, стильный и функциональный элемент вашего дома или офиса. Эффект настоящего огня создается при помощи водяного пара. Он абсолютно безопасен даже для детей и животных. Каждый камин – это не только огонь, но и полноценный увлажнитель воздуха. У нас вы найдете готовые решения или закажете камин по индивидуальному проекту. Удобное управление, пульт и сенсорная панель. Мы предлагаем лучшие цены, доставку по всей России и рассрочку до 6 месяцев. Уют и стиль в одном флаконе. Огонь, который можно трогать. Позвольте себе камин, который будет радовать вас каждый день. Максимальный уровень пламени. Минимальный уровень пламени. Активирован слив воды.